Вітаю, колеги, говорити будемо про перспективи цих круглих столів національного порятунку, які оголосила українська влада, які вона, начебто, обіцяє провести в усіх українських областях. З ким будуть говорити, зокрема, в Донбасі і чи є ще в цьому сенс? Будемо говорити з російським журналістом. Нині здається, що вже й українським журналістом Іваном Яковиною, який в нашій студії. Доброго вечора, дякую, що прийшли. А, отже, на вашу думку, що є смисл у цих круглих столах? Вони виправлять виправля ситуацію. Надежда есть. Я бы не сказал, что это панацея от всех проблем, но надежда есть. Вот, судя по тому, что я видел э, в Донбассе, я там был недавно, э, люди больше всего возмущены тем, что их не понимают и даже не хотят понять. Их даже не какие-то практические вопросы беспокоят больше всего, а полные, как они полагают непонимание со стороны центральных властей. Угу. А, Украинская власть говорит, что она не собирается вести переговоры с террористами. А с кем там вести переговоры? И каким чином могут выбирать людей? Это, конечно, вопрос на миллион долларов. Но я полагаю, что, скорее всего, надо найти каких-то лидеров общественного мнения в этих регионах, которые действительно вменяемы и могут говорить. На самом деле такие люди есть, просто их... Нужно как-то собрать вместе. Потому что, скажем, когда недавно туда приезжал Ходорковский, в зале сидели абсолютно нормальные люди, которые с ним разговаривали. То есть таких людей найти можно. И если пообещать им, что они будут услышаны, их точка зрения будет принята к сведению, хотя бы, я уже не говорю о то, том, что она будет как-то реализована в конкретное решение, но хотя бы вот такое обещание помочь понять, оно уже само по себе очень важно. Разумею. Ну, украинская спельнота, про нами... Орієнтована на соціальні медіа, а зараз говорить частково про те, що треба відпустити Донбас, якщо він хоче до Росії, нехай іде. Інші кажуть, що свої території жалко віддавати і своїх людей віддавати на потал Росії. Вам здається, яка версія ближче до реальності? ви там були я так зрозумів, що там в Росію ніхто не хоче. Ну є, звісно, є количество людей, які говорять, що дійсно, да, ми хочемо в Росію і. Количество этих людей увеличилось после недавних событий в Красноармейске, где была стрельба. К сожалению, люди э, очень возмущены тем, что произошло, хотя там не очень понятно, кто начал, с чего все началось и что там действительно произошло, но все винят в произошедшем Киев. Так вот, но большинство людей, тем не менее, все равно, они хотят остаться в составе Украины, но обладать расширенными правами. То есть они. Самое главное у них что произошло там вообще? Люди утратили пол, как с моей точки зрения, я не претендую на истину, но то, что я видел, люди утратили веру в центральную власть, как в институт, как не то, что в, как в каких-то конкретных людей, которые сидят, а сам институт центральной власти у них вызывает. Прям, можно сказать, ненависть какую-то. Они полагают, что все зло идет оттуда. Поэтому как-то вот эту озабоченность их необходимо снимать. Я думаю, вот именно в этом лежит разрешение конфликта. А на вашу думку, почему так сталося? Можно вынувать российскую пропаганду, или украинская влада... Погано, неэффективно делала, Оба не хотела чути, например, как говорят. Оба хороши, потому что действительно регион, даже Донецк, центральный, казалось бы, город в, ужас... в ужасающем состоянии. Дороги разбиты, все, ничего не работает. И только в центре видно, как там теплится какая-то жизнь, более-менее нормально. Если сравнивать со Львовом, где я живу, ну это просто катастрофа, как там живут люди. Нет работы, вообще ничего нет. Поэтому... Власть, очевидно, центральная, которая всегда все решала, вне зависимости от того, было это Ющенко, Тимошенко или Янукович даже. В общем, не занималась регионом совершенно. Ну, ужасное впечатление производит. А российская пропаганда, конечно же, на эту удобренную почву кинула свои, так сказать, зерна ненависти, которые сейчас заколосились в полный рост. А, Антитеррористичные операции... Українських Збройних сил триває вже місяць. Вчора месяц. був, був цей місяць, чи сьогодні, за різними даними. На вашу думку, наскільки вона І чи треба її припиняти, чи варто все-таки ж таки продовжувати? Ні. Я... Насчет этой операции сложно подобрать какие-то нормальные слова. Это знаете, как вот, добрый хозяин, который рубить э, хвост своей собаки по кусочку, боясь это цілком. целиком. Ну, вот рубит по кусочку, и она все сильнее кровоточит, и боли, там и ненависти все больше и больше. То есть, это надо было делать либо сразу и большими силами, и так, чтобы это не мало двох днів либо не ділась вообще, тому що те, що сейчас происходит, мне мені каже, только усугубляє ситуацію. На вашу думку, це через, через те, що українська влада не могла наважитися на якісь рішучі дії, чи це все ж таки спланована якась схема чи стратегія перед виборами президента України? Вы насколько, насколько вы подозреваете, тут это Очень сильно, наверное, польстил бы нынешним украинским властям, если бы сказал, что это у них такая стратегия. Я mm -hmm. подозреваю, что у них нет вообще никакой стратегии. И пока, насколько я понимаю, все указывает именно на это. Люди просто сами не очень понимают, что делать, как делать и зачем делать. В этом проблема. Зрозумів. Вы до недавнього часу працювали на дуже интернет інтернет. У дуже відомому інтернет виданні Лентару. Ви знаєте російську політику? А краще розумієте мотивацію Володимира Путіна. На вашу думку, він відповість на прохання сепаратистів прийняти Донецьку я і Луганську області. Я думаю, я думаю ні. Мені сам зараз в шокі, тому що він хотів використовувати цю ситуацію в качі вірчага давління на Україну і на запад. Uh, но он доигрался до того, этой, с этой ситуацией, что там она пошла в разнос, она никем не контролируется, в том числе и им. Подтверждение этому, пожалуйста, он попросил перенести референдум, понимая, что проведение этого референдума поставит Москву в дурацкое положение, uh, на что uh, лидеры сепаратистов довольно uh, таким интересным образом показали ему средний палец и провели этот референдум. В результате теперь из. Смоленской площади, где расположен МИД э, России, досто... какое-то мычание просто непонятное. Они не знают, как реагировать. Они говорят, мы уважаем итоги референдума. Что такое уважаем, это не очень понятно. Уважаем и что? И, и как? Принимаем, не принимаем? Путину Донбасс не нужен? Естественно. Потому что э, уже и с Крымом-то нелегко. А еще и Донбасс накинуть сверху. Так э, вся эта система власти, вертикаль власти переломается. Но отказаться он от него тоже не может. Почему? Потому что его родные же коренной его электорат, вот тех, кого принято называть ватниками, они просто не поймут этого решения. Они не скажут: как же ты вот отец родной это бросил? Вот наши там русские люди погибают, а ты вот их там на произвол злобным бандеровцам оставил. И поэтому он сейчас не знает, что делать. И, и видимо, ну, он просто в, как, сам в шоке от этой всей ситуации. Але э, хибанды что ховала? Мешканців Донбасу в Донецькій, Луганської області російська пропаганда, російські зміни наприклад, усі заяви політиків. Можливо, Сергій Лавров просто не знає планів свого президента до кінця. Ну, це без це нього. теж якась я Так не думаю. Просто діло в тому. Смотрите, ситуация какая. Он рассчитывал и в общем не безосновательно рассчитывал, что когда э, на Донбассе появятся в Донбассе, наверное, э, появятся свои какие-то непонятные формирования, когда дело уже пойдет к терроризму и, как я недавно видел, использование 120-миллиметровых минометов, что это вообще уже никуда не годится, да? он подумал, что в этот-то момент киевские власти э, примут волевое решение и пойдут на переговоры с э, лидерами террористов. Мне кажется, он тут переоценил решимость э, киевских властей, да, вот на и Яценюка, которые, в общем, на это как-то сами не знают, как к этому относиться, то есть они сами растеряны. В результате получилась ситуация, что единственные люди, которые знают, что хотят, и знают, как этого добиться, это те самые лидеры сепаратистов. Ни Москва, ни Киев, они стоят, развели руки и не знают, что с происходящим делать, и боятся туда даже влезть. Ну, украинские власти, конечно, туда отправляют какие-то войска, но это каждый раз... Выливается в какую-то непонятную, просто ну, дурацкую ситуацию. И Москва, со своей стороны, тоже оказалась в дурацкой ситуации. И уже дело: я так думал, что дело может дойти до того, что уже Россия будет вводить войска, чтобы угомонить этих сепаратистов. Хотя ну, это уже, конечно, какой-то фантастический вариант на, на сегодняшний день. Но, но как есть но Крымский сценарий на... так уже давай с фантастичным. И с а, теперь... Крым был нужен Путину. Донбасс не нужен, вот в чем разница. Но есть народная мудрость, которая послушала вольную. А как да? же великий российский мэр, аж до Приднестровья? А, я думаю, что это, это типа, что из Сирии вот еще немножко, и на Аляске появятся вежливые отряды самообороны. Ну, это вообще что-то из области бреда. Но это просто реально, в россии России бы вступать в войну, что, конечно, никто не хочет. На вашу думку, Западные Краины, НАТО, Польша, Соединенные Штаты, они захотят что защитить Украину, если Россия таки ВВД свои везет, она тебе поможет? Нет. Еще работать в Украине? Спросим. Если бы я знал, что делать в Украине, я бы, наверное, был президентом Украины. Я не знаю, что делать. Наверное, надо, вот самое пока нормальное решение, действительно как-то наладить диалог э, с людьми, но не сепаратистами, а какими-то другими людьми, которые там хотя бы как-то отражают общественное мнение. Потому что сейчас, как я понимаю, в Киеве немного не понимают, что там происходит. Люди думают, что захвачена власть группой террористов, а все остальные поддерживают Украину и хотят вот единой Украины. Нет, это не так, к сожалению. Я не хочу, не хочу расстраивать никого, но это правда очень далеко от реальности, такая позиция. Там действительно люди очень-очень хотят оторваться. Зрозуміло, дуже вам дякую за розмову. Це був Іван Яковина про ситуацію в Донбасі і можливість загально национального порозуміння. Колеги, вам слово.